thank you Сегодня по инициативе компании Лукас 27 июня в пятницу мы проводим большой субботник здесь на берегу озера на территории бывших арт-складов. классная инициатива Лукаса. Я уже сегодня с Людой общался, говорю, мы пришли в белом с работы, как бы, ну, нам вдвойне тяжелее, потому что нам нужно не замазаться еще самим, убирая здесь. Хочу обратиться к кременчужанам, чтобы они, когда приходят отдыхать в это место, в другие места отдыха, убирали после себя. Потому что прекрасная природа, прекрасное место отдыха, но, к сожалению, из-за нашей какой-то неоковырности оно превращается в свалку. Хорошо, что сегодня собралась молодежь, убрала это все, но Хочется обратиться и к тем, кто сорит. Не сорите. Если вы не убираете, то хотя бы не набрасывайте и убирайте за собой. Я очень рада, что инициатива, предложенная с молодежным активом нашей компании, Поддержана, поддержал город, поддержала молодежь города. Многие говорили об этом, что чисто не там, где не, ну, убирают, а там, где не мусорят. Поэтому я думаю, Александру тоже есть что сказать. Я благодарен тем, кто пришел. Пришли, в принципе, люди, которые ожидались, пришли много организаций, много организаторов. И я, как да, организатор парашютного спорта и работник компании Лукас, я благодарен всем, что пришли. Я думаю, что мы наведем здесь порядок. Здесь будет чисто и в дальнейшем просьба ко всем просто оставлять здесь чистоту. Я думаю, что мы будем разговаривать на том, чтобы действительно здесь поставили какой-то контейнер, чтобы все это было более ну, культурно, чтобы люди. Люди у нас в основном культурные, ну, стараются такими быть. Но поскольку здесь действительно нет мусорок, я думаю, что как раз мусорка здесь будет актуальна.